такой запыханный? Вон штанина порвана. Испугался кладбища? Я видел мертвеца себя. Хочешь сказать, что видел свою могилу? Да ладно тебе. Смотрите, нашел эту фотографию в кустах возле той самой могилы. Бывает искажение пленки. Старые снимки чудят, особенно в сырости. Не похоже на случайность, пятно свежее. Странно. Кто с тобой Не на ней? знаю, все закрашено красной краской. Эй, свет мигает. происходит? Похоже, проводка шалит. Ладно, я пойду в комнату, почитаю. Не волнуйся. Может быть, это чья-то шутка. Что такое, дружочек? Что с тобой? Там, в окне,